Кто встречает сегодня, кто дома сидит. Кто встречает? Темно, как дома. На улице пасмурно, дома темно. Накинулись на малюточку, на сумочку-то. Где там, где наша подруга? Малюточка ездила к друзьям в город. Опс, вот и куколка. Мамулечка, заботушка. Проверила? Мартуся, нельзя копать. Чего ты там закапываешь? В туалет убежала, а сама копает в грядке чего-то. Пойдешь на улицу? Или с подоконника погуляешь? А, Мэр? Марта у нас в туалет убежала. А я с помощниками буду камин разжигать. Марусик, любитель коробочек, малюточка. Ты мне дашь эту коробочку? Мне надо на бумажке ее сделать. Давайте-ка стеклышко еще протрем. Стеклышко грязненькое. И будем разжигать. Ну-ка, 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 ну-ка. Стоило только отойти чуть-чуть, на пару метров. А мы куда полезли? Бумагу хотел взять, чтобы стекло протереть. Малютка уже лезет в камин. Посмотреть, что там такое. Любопытство. Не бойся, Мурусик, не бойся. Боится огня зайчик. Еще зашумело тогда. Холодно будет, смотри-ка ты. О, какая тяга. Зима на подходе. С пятницы у нас -1 по прогнозу. А так, снег, дождь, все +1, +2, 0. К концу недели только. Хотя, если судить по печке, то похолодание прямо сегодня должно быть. Ночью. Камин растопили. Мартусю надо запустить. Нагулялась уже, наверное. Накопалась в грядках. Разве в грядках разрешали копать? Надо там копать. Сезон же кончился уже. Сейчас я попью чашечку чая и пойдем все вместе лапы помочить. Малютке надо, Марусику. Хотя Марусик не торопится, обычно вот камин растопишь. Сейчас дома 22 градуса. Через минут так 15-20, пока я чай пью, будет 25-26 в комнате здесь. И уже у Марусика появится желание идти куда-то. Жарко ему станет. 22 вроде как будто бы не холодно, но он такой сидит, прижатые лапки. А 25 ему уже это жарко, ему надо идти уже проветриться. Тонкая грань между прохладой и жарким. Чего ты копаешь тут? Я лежал в коробочке, никого не трогал. А малютке надо поиграть. Причепиться к куколке.
Ну, сейчас раззадорятся и бегать начнут. Или это твой коварный план был, чтобы мыра из коробки вытолкнуть, а самой туда забраться? Ну, точно обманула. Мыра наша обманула тебя. Хитрость у нее такая была. Какая девчушка хитрая. Какая умная. А чего задумает, чего надо, обязательно добьется, если чего-то хочет. Конечно, мыр может взять быстро и обидеть и выгнать в долю секунды. Но Марусик не будет этого. Хороший мальчик, джентльмен. Мыр собрался гулять. Потеплело. Разогрелся. Пойдемте, шагайте, гуляйте. А мы вставим вставочку с играми. Малюточки. С ребятами. С Мыриком, с Мартусей. Это маленькая-то ягоза. Мимо бежала и попалась. Давай я тебя поглажу, давай. Ой, смотрите, смотрите, на руки-то нельзя взять. Играет она, играет. На руки-то не возьми. Играет. Ой, Марта сразу спасать пришла. Марусик. Любимое место наверху. Сядет и сидит. Здесь будете играть, сидеть? Хотим сказать большое спасибо, Ольга Анатольевна. Спасибо, Мария Михайловна. Россельхозбанк, не знаю имени. Спасибо большое за лакомство, за угощение. Пришли мы с улицы, сейчас полакомимся. Паштетики, консерва и уринарий. Уринарий еще до конца декабря. Пошел второй месяц. Не больше 2 месяцев будем давать.